Меня зовут Ирина Цибульская, и этот отзыв благодарности я хотела оставить целительнице, гипнотерапевту Татьяне Юнгблюдь. Я очень благодарна ей за вчерашнюю сессию, в которой она с необыкновенной музыкой провела меня по очередному моему событию жизни, из-за которой у меня в моем здоровье, как психосоматически, появлялся кашель. Мы нашли проблему, мы ее очень классно вытащили. Именно это была девочка 5-летняя. И вот с 5-летнего возраста практически по сегодняшний день у меня нет-нет возникал вот этот кашель. И сколько бы я ни проходила обследований, и чтобы я не пробовала делать разные снимки легких, у меня все прекрасно и все чисто. И понимала это, что это что-то у меня психосоматическое. Татьяна, как очень профессиональный целитель, очень ловко, очень глубоко мы прошли этот путь от 5 лет до сегодняшнего дня. Дышится легче, в глазах радость, кашля нет. И я очень-очень благодарна этой целительнице и рекомендую от всей души.